Привет, друзья! Вы смотрите новый ролик на канале Na'Vi Brawl Stars. С вами Лана, и сегодня мы будем общаться с нашими игроками о том, как проходит их будкемп в Стамбуле. Приятного просмотра! Так, рассказывайте, как давно вы в Стамбуле и что уже успели там увидеть? Много уже видели. Сколько мы тут? Полтора недели с третьего июля. Мы всякие красивые постройки смотрели. Они супер старые, конечно, никуда нельзя зайти, так чисто поверхностно глянуть, но очень большие заборы какие-то прям колоссальные, как замки какие-то бывшие. Ну и так, в целом, прикольные вещи посмотрели. Какое у вас вообще расписание дня? Сколько у вас тренировок? И когда вы успеваете там выйти прогуляться, посмотреть достопримечательности? Кубик, расскажи, какое у тебя расписание? Ангел там ум умирает почему-то сзади. Прежде всего, типа по два скрима. А, так, отдыхаем только когда есть там пару прям свободных дней, там один-два, то можем взять просто перерывчик, ну и потом также продолжать. По сути, вот за эти 10 дней это первый прям отдых или второй, если не ошибаюсь. Типа один день или два взяли. Смешненько в нас попал. Так, по итогу ты говоришь два скрима в день примерно или сколько? сколько времени? Чаще всего по два скрима в день, это ну, около 3-4 часов где-то на тренировке. Ну и плюс турнир же в этот день, типа сам да, матч. Да. Тут не слишком большой пинг, чтобы играть с европейскими командами? Ну, относительно пинга у других европейских команд у нас самый высокий, но привыкли. Вы сейчас играете, вы показываете результаты лучше, чем раньше. И как вы думаете, связано это с тем, что вы собрались сейчас вместе на буткемпе или нет? Наверное, да. Наверное, сказывается то, что мы вместе, как бы больше фокус не на личные заботы и дела, а на одну единственную цель побеждать. Но если сравнить даже вот сейчас буткэмп, который проходит с предыдущими, где вы собирались не втроем, э, что, что улучшилось, что изменилось в вашем общении, например, в ваших тренировках? Ну, как минимум, не надо собираться на созвон и э, демонстрировать экран, чтобы видеть пики и так далее. Что просто все. В одном месте ничего не нужно издеваться, кроме самих игровых, где сидишь, играешь все. А взаимопонимание чуть улучшилось? Ну пинга нету в командах и обсуждении, потому что в дискорде тоже там микро тоже имеется. Пока ты сказал, пока дошло, пока тебе ответили, а тут как бы все вживую и так далее, наверное, тоже как-то помогает. А вот знаешь совместное времяпрепровождение, то что вы там больше проводите времени вместе, больше общаетесь. Ну, тоже, я думаю, на командный дух влияет. И, допустим, мы наш ESL путь начали с поражения. И много факторов было, но ключевой, что мы не на тот объект пошли. У нас две квартиры, та и эта, и как бы сидели не в лучшей э, по интернетам квартире. И не было никаких, там, тильтов или как-то жестко там спорили, ругались или что-то того, то есть всегда на одной волне, на связи, и как бы это тоже, наверное, помогло собраться, и дальше уже только побед показывал. То есть целый муд командный такой на одной волне, хороший. Согласен, Куб? Да, конечно, со всеми словами. Вашим первым соперником будет СК, которых вы недавно выиграли на Snapdragon. Как вы думаете, какая сейчас вообще форма этой команды? В форме ли они? И легко ли вам будет выиграть их на ежемесячных? Ну, вообще, СК вот именно тот матч, который мы сейчас с ними сыграли на Деса. Мы выиграли 3-1. Но в двух из сетов они допускали ошибки в драфте. Типа, когда у них, по-моему, был Ласпик или... Ну, я, я не помню. Короче, они брали последним пиком не то, что нужно. То есть, допустим, на карту Flaring Феникса они взяли пиком а между, между, вместо того же Спраута или Грома. Мне кажется, то, что... Ну, много есть вариантов, где им именно по драфтам нужно работать. Uh, да и в командном плане у них очень много ошибок, но команда может играть в один день ужасно, а во второй день офигенно. То есть у нас такие же периоды бывали. Посмотрим, что они покажут на ежемесячном, но, конечно, это достойная очень сильная команда. Окей, okay, супер. Так, э, зачем мы здесь сегодня собрались? Это сделать такой небольшой обзор Стамбула, поскольку вы там уже полторы недели, и вы можете немножко рассказать об этом городе. В общем, что я буду делать? Я буду вам озвучивать общеизвестные факты, а вы будете говорить, сталкивались с таким или нет, и как бы основываясь на своем опыте. Ну, мы видели магазин, там кафе, все, больше не так, погнали. Первое. Э, вызвать Uber в Стамбуле практически невозможно, и вообще с такси у них есть небольшие проблемы. Расскажите, как у вас, какой у вас опыт использования такси в Стамбуле? Ну, чуть-чуть Куба хотели заскамить, когда он ехал, но как бы обошлось, он просто, так сказать, хитрил не во вред кубу пассажира, а во вред, наверное, самой компании. А так бывали пох похуже случаи, если почитать истории, как все бывает. И в целом, может быть, нам везет, но по Uber много раз катались. Единственное ожидание иногда бывает, просто никто не берет заказ, все. Благо, еще не было прям таких жестких случаев, чтобы прям жестко хотели заскамить. А как далеко вы ездили? Вы вообще далеко живете от центра города? Ну, смотря, что здесь центр, конечно, называется. Но мы в таком более европейском, но туристическом районе здесь людей очень много, там, на европейском можно разговаривать, и так далее, но это чаще просто погулять. То есть, наверное, нам стоило бы изначально даже смотреть другой. Э, ну, не то чтобы район, но другие места, где более такой IT, по работе и так далее. Вот, наверное, какие-то бизнес-места, если, конечно, там, не знаю, что, по аренде, стоило бы и так далее. Mm -hmm. но, но мы где-то в туристическом районе, и тут да, много туристов. Окей, okay, следующее. Гранд uh, Базар, самый большой рынок в мире. Вы уже успели его посетить или нет? Да, сегодня были там. Мы час назад приехали. Реально? Оттуда прям? Да. Ну, раскрыть ваше впечатление, что успели вы приобрести из еды что-нибудь? Расскажи. как сказать, все очень круто, что мы приобрели, ну, одежду, по сути. Я даже не знал, что там еда продается. Да, да еды мы там не дошли, чисто по веселому походили. Ну и все, по сути, чисто брендовая одежда. Прям, кстати, с этим связан у меня еще один вопрос. Говорят, что в Стамбуле проще купить какие-то паленые шмотки, чем оригинальные. Какую ты купил себе одежду, кубик? Я? Я взял Гуччи. Дольче Габана. Правда? За... Версаче <свят> <Versace>. Версачи <свят> и вроде Шанель пятый номер. <свят> Все. Это правда, или он разводит меня сейчас? Правда. Ну, короче, подарок нам. Я да. оригинальный ролик там купил. <свят> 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 в Стамбуле расположены одни из самых красивых мечетей и храмов в мире. Видели ли вы что-то из этого? И, может, заходили внутрь? Только издалека, вот там где-то далее, там через другой водоем через Босфор где-то там на скалах и на холмах ну видели большие постройки но рядом с ними не оказывались еды в Стамбуле много и она на каждом шагу буквально э -э очень много каких-то заведений расскажите что вы уже успели попробовать из местной еды кебаб хороший лучше чем вне Турции ну он так по восточной приправлен на любителя. Если любишь много специй разных и так далее, то да, кайф. Если нет, то более европейскую, тут тяжелее найти еду. Чтобы вот просто соль, перец, там масло было и так далее, без всяких наворотов. А так, в целом, конечно, много разной еды. Пробовали каштаны. Печеный каштан. Это какое-то марокканское блюдо или что-то такое, если не ошибаюсь. И он похож на сладкую запеченную картошку, типа как молодой картофель. Только еще не соленую, да, по-моему? Да, они соленые, там снимаешь эту шкурку и вот сладко да. такое. Вроде прикольно, а вроде и противно. А вроде не очень, да. Да, Кубик, а тебе что понравилось? Ты вот реально ценитель еды, так сказать. Балонес Спагетти болонез понравились. Мне кажется, не в ту страну поехала. Я только ехал. Ярик, а тебе? Шашлычок, бурак. Вот есть Правильно как не знаю, может ошибусь, но КРЗН Бурак это который вот так улыбается и режет еду много. И популярен в Турции, TikTok, в Тиктоке, в Инстаграме и так далее. Он там много местным помогает, там еды наготовит, раздаст бедным и так далее. То есть супер популярный. Вот у него своя сеть есть, но вот я туда ходил. Класс, и там люди тоже все улыбаются вот так. Ну. Но там везде фотки есть, где он с почетными гостями тоже так улыбается, стоит с хлебом, Чу, испечен. Класс, надо будет сходить тоже. Так, Стамбул входит в топ-10 самых больших городов на планете. Вы это прочувствовали? Нет, 100%. Да мы в радиусе двигаемся, нужно нам, и все. Дальше не ходим. Нужный радиус. Хорошо, что вы еще успели посмотреть? Я видела в ваших телеграм-каналах, как бы, прогулочки на яхте. Да. Скажите, как это было, где вы там про проплыли, так сказать? Ну, вот по этому каналу Босфорскому, и там ограничения по скорости есть, но почему-то нас все обгоняли, то есть mm -hmm. либо мы самые медленные были, либо все нарушали, кроме нас. Прикольно, но на разок. Вот без ветерка ты плывешь просто как будто на нейтралке. Максимум там первой передачи. И как бы два часа покатались, но уже под конец уже даже надоело. Думали, когда вернемся. Понятно. Так, расскажите про цены. Цены на еду и развлечения должны быть очень дешевые. Но расскажите свои впечатления. Не, не, какие дешевые. Ну, <сёк> да, не сказать, что дешево. Да, вроде еще слышу, что там а, что-то сильно все подражало и так далее. По курсу, там, а, валюты и так далее. Все сильно изменилось. И как бы раньше <сёк> вроде дешевле был. Насколько читаю в интернете, не знаю, правда, нет. Но как бы так нормально все выходит. Не сказать, что очень дешево. Хорошо, пробовали ли вы известный турецкий чай и турецкий кофе? Ой, чаечек пробовали. Да, и имба. Ну. Ну, так, зайдет. Кофе, конечно, неизвестный турецкий, а чисто на Кафе пили. А мы на яхте что пили? А просто на Кафе пили. Растворимый кофе, да? Да. Но даже вам типа что-то, понравился вроде пацана. А чай, чай понравился тоже вам, да? Это тоже чай, да. прикольный. Но вот чай это такой крепкий и не сладкий. Вот его в кайф, наверное, с вот какой-нибудь местной пахловой, там, турецкой и так далее. Потому что она сильно сладкая, mm -hmm. а тут не сладкий чай. Если ты совмещаешь, и получается идеальный дуэт. Кстати, да, у них же очень много рецептов десертов каких-то таких да, своеобразных. Да, у них очень много сладостей, немерено просто целый магазин. Как они вам? Мы Прикольно. пробовали. Прикольно. Единственное, там некоторые будут специфичные, чуть на вкус. Какие-то типа сливочные, но он надает каким-то вот прям коровьим молоком, и не очень зашло. А вот более-более маленькие, просто там с орехами и так далее, вот они им бабы. Класс. Так, кстати, в Стамбуле еще есть самый глубокий подводный туннель в мире. Видели ли вы его? Проезжали, возможно, там. Туннель дорожный, типа автобус Я с аэропорта какой-то проезжал, но он вряд ли был супер длинный, потому что он был чуть небольшой. А, наверное, тот маршрут не заводил на этот туннель. Кстати, это, наверное, для кубика больше. В Стамбуле есть сотни хамамов, которые пользуются большой популярностью среди местных и среди гостей города. Кубик, ходил ли ты в хамам? да, к сожалению, еще нет. Надо будет попробовать. Стамбул также называют городом кошек. Видели ли вы много кошек в этом городе? Они везде. Просто немерено. Тут что, у каждой кошки свой район те, кто на лестнице там двигаются наверх, не поднимаются, потому что там братки будут ждать. Ну, условно говоря, у каждого прям своей территории ты вот каждый день будешь видеть только одно и то же, там, две-три, вот именно эти будут здесь, те будут там и так ага. далее. У них районы, мы, да, там определенные. метки, да, как они понимают, куда они стоит лезть. И лютые попрошайки там Ярик давал одной кошке покушать, она ему втащила, поцарапала. А так, вроде, добрые и доверчивые, типа, не шугаются людей в основном. Ну, это известный факт, что Стамбул как бы расположен на берегу моря, но чтобы поехать на пляж, нужно потратить достаточно много времени. Были ли вы уже в каких-то стамбульских пляжах? Ну, нет. Нет. Я завтра поеду. Расскажи, Ярик, куда mm. поедешь, что там за пляж, и как ты его нашел, и почему ты едешь сам, вот это мне интересует. Ну пляж Каракой, получается 60 километров что-то от того, где мы сейчас живем. А, ну, таксишка там сколько, 10 баксов, и все. А вы не хотите, а. ребята, с ним поехать? 60 Попаться. километров не особо хочется. <кười> <кười> у нас, у нас Ярик чуть, чуть любит там какой-то свой маршрут придумать и пойти подвигаться в соло чисто. А как соло шедешка. Расскажите какие-то вот общие впечатления Стамбула, понравилось или нет, и хотели бы вы, возможно, переехать сюда жить или нет? а что реально изматывает это пешком, если ходишь, у тебя в одну сторону по-любому будет либо спуск, либо подъем, то есть без разницы, туда идешь. Обратно обязательно будешь подниматься, и ноги первые дни, там, первые пять дней просто откисают люто. И прям очень сильные наклоны, аж э, машины не всегда с первого раза заезжают. Люди на электросамокатах, слезая с них, там, чуть подталкивают, лишь бы подняться. И вот mm -hmm. каждый день ходить вот так, как бы тоже напрягает, а, но это прикольно, потому что привыкаешь. Ну и в целом так необычно. Мы, конечно, там не самого элитном районе живем, но даже тут прикольно. Тут, конечно, есть места, где много, там что-то вытекает, что-то там падает, много валяется и так далее. Но такой свой вайп. и прикольно было тоже посмотреть, заценить, увидеть и как бы. Ну основная задача, конечно, у нас другая. Да, но как место, чтобы собраться на БК и тренироваться, вам все подходит, все нравится, правильно? Да. Ну да, еще бы, конечно, интернет получше нам и вот эти моменты технические, то было бы вообще шик и блеск. Ежемесячный финал у нас через 6-8 дней. Как ты планируешь готовиться и что еще будешь делать? Ну, вот на пляж завтра еду. Отличная подготовка. Потом я на остров полечу. Ой, полечу. Он хотел сказать, поплыву. Тут есть острова, куда отправляли на уединение принцев, чтобы они там оставались, а себе подумали и так далее. Ну, историю не знаю, это так своими словами. Ну, то есть, и туда люди часто гоняют, там нету ни цивилизации, ничего, то есть, там просто острова пустые и все. И вот туда гоняют, посмотреть, что там, да как, вот, ангел хотел туда тоже погнать. А вы не хотели бы? Ну, есть у вас что-то еще в плане, что вы собираетесь посетить? Хотим Диснейленд. Диснейленд глянуть еще. Или аквапарк, может. Сер... Там Про. он тоже есть, Диснейленд? Да, да, есть. И большой вроде. Ничего себе. Я просто раньше думала, что Диснейленд вообще в Америке, только и во Франции. Приехала в Японию, там был Диснейленд, у вас в Стамбуле Аху. есть куда-то. Да. А может, он как-то по-другому называется, но типа для нас, да, одно и то же. И так далее. Окей. Окей, в принципе, на этом все. Прикольненький такой обзорчик Стамбула. Мы сделали. А дальше будем все показывать во влогах. Что ж, совсем скоро мы будем снимать АРЛ-влоги с нашего будкемпа с игроками и с ежемесячных финалов, поэтому подписывайтесь на канал, включайте колокольчик и ждите следующих видео. Всем пока!